Завершили строительство камина в неотульском стиле. Модель нового поколения. Ниши под изразцы в 2 яруса. Конфетки в 3 яруса. Также клиновая лучковая арка. Стоячки по низу, посередине. Подачу воздуха сделали по боковым стенкам топки. Перекрывается поворотной задвижкой. И также шибер перекрытия дымохода. В центре этикеточка, какая, да? Фирменная, с подсветочкой. Кирпич ушной формовки европейского производителя. Смесь российская. По центру у нас расположилась гармошка, как бы заполнить пустоту. И 2 ряда бубликов, мы их назвали. А сбоку у нас расположился кирпич с нашим логотипом. Видно, что тяга идеальная, дровишки потрескивают. Дровишки, конечно, лучше использовать сухие и березовые. Эту и другие модели можно посмотреть на нашем сайте с полной стоимостью изделия, перечень материала и большое количество фотографий. На все наши объекты я комплектую и доставляю материалы. Также предлагаю печникам, заказчикам, кому это интересно, закупать у нас. Кирпич российского, европейского производителя, смеси, изоляция, печное литье, печная фурнитура, полный ассортимент, хорошие цены, скидки, акции. И также имеется услуга шеф-монтаж. Вы можете купить наш материал и строить со своим печником. И я буду контролировать строительство от начала и до самого конца. Также у нас бывают заявки на строительство беседок, заборов. Кому интересно, печники, каменщики, плотники, бетонщики, обращайтесь, буду предлагать ваш телефон, но качество должно быть стопроцентное. На всю постройку ушло 12 рабочих дней, полное видео на YouTube, фотографии в Инстаграме, ВКонтакте, ТикТок, Одноклассники. Мы завершили этот объект и продолжаем двигаться дальше.